Тихо, тихо, сейчас Барата придет. Очередной хохол заснул. Блядь. Тихо, тихо, не ори жестко только. Сделай его на 200. И уже... Слышишь, шеф, у нас, короче, у нас чел в Дискорде заснул, сидит хрюкает, блядь. Я с тобой не общаюсь. А чё я-то сделал? Ого, ебать. То, что ты уже там находишься, для меня это табу. Всё. Охуеть, блядь, когда меня сам дизморал, пидор. Слышь, пацаны, зайдите все в Дискорд быстрее в комнату 1, пожалуйста, послушайте, как наш типок храпит тут, блядь. Вруби микро. Уснул. Бля. Хуя он разгоняется там. Болит, блядь. Формула-1. Сука, даже в автоматизме наебало. Ты взял далеко? Оружие. Все тихо. Чё? Че он в стриме сидит? Да хуй у Тихо, него демку не грузит. он заснул, он уже выключил телефон. 24 часа стрим, блядь, поехали в Бравл Старс. Шер, ты где? Я у КПП-1, блядь. Буянов, хочешь прикол покажите? А ну какой? Заходи на демку. Тихо, тихо, тихо. Ой. Да, блядь. Тихо, Касим, сейчас идите все тихо. Касим, тихо. Что делаешь? Зашел на демку? Мгм. Смотри. Ух ты ж, ебать. Смотри. Как мы хохлов травили, блядь. Нормально. Смотри, опа, шкузи говорит, смотри. Это газовая, короче, на нахуй. Только вторую газовую камеру не показывай. А потом смотрите, знаете, что сделало правосудие? Смотрите. Подожди, стой. А хули этот чел сейчас стоит, блядь? Трави меня тоже газом, блядь, тварь. А хули я смеюсь, когда меня газом травят, мне что, нравится, блядь? Вот смотрите, чем мы занимались, нахуй. Ебать и не ухо им бабала. Смотри. Смотри, я подъезжаю, нахуй, они гранату вверх кидают, смотри. На нахуй. А покажи, как все приклеились, покажи, как все приклеились. Смотри. Это не отговорка, блядь. На нахуй. Смотри. Слышишь? Ебать, у вас тут пиздец происходит. На нахуй. Покажи, где все, Смотри, подожди, стой. Да покажи, Смотри, покажи, где заебал. все Да расклеились. я сейчас покажу, вот тут будет. Смотри, вертолет с нашей базы взлетает, смотри. А ты специально по нему хуярил? Да. Не попал? Смотри.
честь отдаю, он по мне ебашить начинает, смотри. Потом он второй раз ебашить начинает, я думаю, это перебор уже, нахуй. Нахуй. Смотри, они выбегают. Смотри. Не, покажи, где все разлетелись. Yes. А, нет, это вот в этом было все-таки, да. О, Ебаш с РПГ чапик. Присел, бля. ну, О, тихо, тихо. Тихо, тихо, сейчас. Барик, тихо, тихо. Слушайте, Сафронов храпит. Я его не слышу. Сделал на 200, сделал на 200. До этого его слышно было. Да, Я тебе да, хочешь было демку весело. врублю? Давай, давай, давай. Храпел как пиздец, блядь. Он разгонялся по чуть-чуть, он, короче, с каждым храпом все громче и громче. Да. Во, слушай, тихо.